Совет в маникюре. Прежде чем засовывать фильтр в пылесос, я советую взять вот такую вот очень тоненькую салфеточку и накрыть ею фильтр. Затем вот такой фильтр мы вставляем в пылесос. Теперь вся пыль будет ложиться на этот фильтр. А потом, посмотрите, мы просто аккуратненько достаем этот фильтр. Я обычно это делаю над мусоркой. И потом эту салфеточку мы аккуратно складываем. И посмотрите, какой чистый фильтр. Ну, немножко пыли здесь есть, но в принципе ничего мыть не нужно.